Приветствую зрителей и подписчиков моего канала. Сегодня мы отправимся, опять же, в вояж по Кемеровской области, и окажемся мы на интересном месте. Это водопад рядом с селом Глубокое. Всего-навсего в 40 километрах от областного центра находится водопад. В принципе, очень интересное место. Он вытекает из озера под названием Глубокое. Глубина его всего-навсего, как мне поведал один из местных, около 20 метров. Зато высота падения водопада более 30 метров. Ну, собственно, от слов к делу, смотрим его. Ой, а вот он пруд, рядом с селом Глубокое. Вот такого вот он вида. Из него вытекает речушка, которая образует водопад в селе Глубокое. Ну а сейчас пройдем, посмотрим водопад. Да, вот здесь вот озеро начинает плавно втекать в ущелье, которое будет там дальше. Ну а вот, собственно, оно, ущелье. Внутри которого вытекает озеро Глубокое. Вот так здесь все выглядит. А дальше, вон там, шумят уже водопады. Вот оно, само озеро. А вот он сам непосредственно начало водопада из озера Глубокое. Вот она, это расселена. И здесь грохочет поток, который рвется вниз. Ну вот еще пара ракурсов начала водопада. И этот стремительный поток несет свои воды вниз, в сторону реки Глубокое. Довольно скользкий и неприятный спуск, особенно в мокрых кроссовках. Да. Вот такой вот он водопад. Шумит, гремит и несется вниз.
Водопад в селе Глубокое. И, конечно, бы хотелось подытожить то, что я увидел здесь, на озере Глубоком. Во-первых, купание как таковое здесь, на самом озере, не очень удобно, вследствие того, что на дне находится грязь черного цвета. Подходы к озеру — это либо кусты, либо трава. Если дети или там кто-то купается в прибрежной линии, и ты выходишь, на тебе оседает тонкий слой какой-то черной грязи. Если купаться, то купаться ближе к водосбросу, где каменистое дно. Либо, так сказать, принимать гидромассажные процедуры непосредственно у подножья водопада, где струи воды уже чистые, бьют по камням, ну и, возможно, даже какой-то эффект есть от этого гидромассажа. Но в остальном, скажем так, я бы не сказал, что это озеро прям находка для жителей областного центра, для которых в дороге до этого озера можно провести всего-навсего 40 минут, скажем так. Находится оно буквально в часовой доступности от Кемерово, то есть, как говорят, по старой Юргинской дороге. От самой деревни Глубокое это находится буквально в 2 километрах полевой дороги, которая легко преодолима на любом автомобиле в сухую погоду, то есть в жару. Искупнуться можно приехать, не задумываясь. Но осенью уже можно или ранней весной задуматься, когда здесь поистине красивые водопады. А так, приезжать купаться грязновато. Единственное, водопады это очень эпичная вещь. Особенно, когда он льется с такой высоты и стоит грохот, особенно весной. Особенно испортило мне настроение, скажем так, этот прицеп на берегу с надписью «Частная собственность». Это меня очень разочаровало. Как человек, родившийся еще во времена СССР, пользоваться, скажем так, народным достоянием, то есть это реки, озера, свободно. Когда я увидел вот это вот, что это предлагают за деньги, все желание отдыхать у меня пропало. То есть я не против чистых берегов, но как у нас этот бизнес делается в России, я бы не хотел этого. Особенно платить деньги за то, что ты купаешься в озере, не имея выхода чистого. Если судить, скажем так, по 100-бальной системе, водопад это, безусловно, 100 баллов. Он этого стоит. Грохот воды, несущийся там по скалам. Это да, это красота. Само озеро, скажем так, 55 баллов я бы поставил так. Задумался, купаться там или нет. Для отдыха на берегу, в принципе, это очень красиво. Но опять же смущает вот эта вот табличка про частную собственность. А так, меня оно, в принципе, очень устроило. Я имею в виду эту поездку. Кому понравилось, комментируйте, оставляйте комментарии. До новых встреч на моем канале.